переулку, смотрят люди, не дыша. Да чего же хороша! Да не так она сама, как узорная тесьма! Как культурная тесьма, золотая бахрома. Да не так ей тесьма, как угодье дома. Да! Чего от нас они хотят? Бездельники и плуты. Для голодающих котят есть в городе приюты. Нет от племянничков житья, топить их в речке надо. Надо. Нет. Добро пожаловать, друзья, я вам сердечно рада. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка, промокли немножко. Застиг нас дождь, пришлось по луже. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Привет, мой Петя Петушку. Благодарю Кулику. А вас, кума, наседка, я вижу очень редко. Ходить по праву нелегко, живете очень далеко. Мои бедные наседки, такие домоседки. Здорово, тетушка свинья, как ваша милая семья? Спасибо, кошечка, хрю-хрю, от всей души благодарю. Я из нее покуда живу совсем не худо. Своих малюток поросят я посылаю в детский сад. Муж следит за домом, а я хожу к знакомым. Сейчас пришли мы впятером взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт. Вот здесь моя столовая, вся мебель не дубовая. Вот это стул, на нем сидят. Вот это стол, на нем едят. Вот это стул, его едят. Вот это стол, на нем сидят. Вы ошибаетесь, друзья. Совсем не то сказала я. Зачем вам стулья наши есть? На них вы можете присесть. Хоть мебель несъедобна, сидеть на них удобно. Сказать по правде, мы с Козлом есть не привыкли за столом. Мы любим на свободе обедать в огороде. А посади свинью за стол, я ноги положу на стол. Такую дверь, какую комнату ведет эта дверь направо? Направо
и кроватью. А здесь моя гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино я у одного осла. Весною каждый день я беру уроки пения. Смотри, какие зеркала, и в каждом вижу я козла. Протри как следует глаза, здесь в каждом зеркале коза. Вам это кажется, друзья, здесь в каждом зеркале свинья. Какая там свинья? Здесь только мы, петух и я. До каких пор вести мы будем этот спор? Почтенная хозяйка, используем, сыграй-ка. Я сыграть на пианино котельон для вас могу. Нет, сыграй голубка злым. Козья пляска на лугу. Душевный танец звонкий, и, пожалуйста, сыграй. Мне, Гришок, 3 поросенка. Вась куриный, да валяй. Не могу же я, простите, угодить вам всем за раз. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселый пляс. Завесь окно, уже становится темно. Спасибо, Васенька, мой друг. А вы, друзья, садитесь вот. Друзья, постойте немножко. Уже темно, пора нам в путь. Хозяйке надо отдохнуть. Какой чудесный был прием, какой чудесный кошкин дом. Уютнее в мире нет гнезда. Куда? Курятник хоть куда. Спасибо, кошечка, хрю-хрю. От всей души благодарю. Прошу вас в воскресенье к себе на день рождения. А я прошу вас в среду пожаловать к обеду. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6. Прощайте, до свидания. Спасибо за компанию. Я и Василий Стариков гостей проводим до ворот. Хозяйка и Василий сад и старый кот не скоро проводили соседи до ворот. Словечко за словечком и снова разговор. А дома перед печкой огонь кружок ковер. Еще одно мгновение и легкий огонек сосновое поленье окутало в баллон. Забрался по обоям, вскарабкался на стол и разлетелся роем золотокрылых пчел. Вернулся кот Василий, и кошка вслед за ним, и вдруг заголосили: «Пожар! Горим! Горим! Телефон! Загорелся кошкин дом! Загорелся кошкин дом! Пишет курица с ведром! А за ней Ваня идет, Вавилон бежит. Поросенок с решетом! Козел с фонарем!» «Стой, коза! Постой, свинья! Что таращите глаза? Воду ведрами носите, дом от пламени спасите!
я буду сторожить. Ах, Васильевна Васильевна, нас гулять пригласить. Что ж, хозяюшка, пойдем ночевать и пить. Вот огонь в окошке щурится. Тут живут петух и курица. Да-да-да, должно быть петушки в синях. Ах, мама, я наседка, сердобольная соседка. Нет теперь у нас жилья. Где ютиться буду я? Я Василий мой прекрасный. Ты пусти нас погулять. Я бы рада и сама привести тебя к умам. Но мой муж дрожит от злости, если к нам приходят снова гости. Ку-ку-ку, прыгун, нет покоя старику. Спать ложусь я вместе с вами, а встаю я с петухами. На часах стою я сутки, а покоя ни минутки. Слышишь, злится мой петух, у него отличный слух. Если к нам приходят гости, даже с улицы знакомы, не могу я поболтать, чтобы время скоротать. А зачем же в эту среду ты звала меня к обеду? Я звала не навсегда, а сегодня не среда. У меня растут цыплята, молодые петушки. Горлодеры, забияки, целый день проводят драки. Что ж, пора нам, милый Вася, убираться на свояси. Постучись в соседний дом, там живет коза с козлом. Не весело без дома, тут по-арабски как-то. Эй, хозяюшку, пусти! Это я и Вася твой. Ты звала к себе во вторник. Долго ждать мы не смогли. Раньше времени пришли. Добрый вечер, я вам рада. Ну чего от вас нам надо? Что творит и дождь, и снег. Ты пусти нас на ночлег. Нет кровати в нашем доме. Можем спать и на соломе. Не жалейте нас, зла. Вы спросите у котла. Мой козел хоть и безрогий, а хозяин очень строгий. Что ты скажешь нам, сосед? Говорит, что места нет. Мне коза тебя сказала, что у нас здесь места мало. Могу я спорить с ней, ее рогатый. Шутит, видно, бородатый. Да, у нас здесь тесновато. Постучитесь вы к свинье и населите ее живе. Ох, как тяжко быть без крова. До свидания. Будь здорова. Ах, Василий, Василий, на порог так не пустили наши прежние друзья. Что же скажет нам свинья? Я свинья, и ты свинья, все мы братцы свиньи. Нынче дали нам друзья целый чан матвиньи. Мы по лавочкам сидим, из лоханочек едим. Ай, люли, из лоханочек едим. Ешьте, чавкайте дружней, драться поросята. Мы похожи на свиней, хоть еще ребята. Наши хвостики крючком, наши рыльца пятачком. Ай, люли, наши рыльца пятачком.
печаль, поросят моих качать. А помойная корыта хорошо хоть и не мыта. Не могу я вас пустить, в нашем доме погостить. Нам самим простора мало, повернуться негде стало. Есть просторнее дома, постучись туда, кума. Я свинья, и ты свинья, все мы, братцы, свиньи. Нынче дали нам друзья целый чан мартини. Мы по лавочкам сидим, из лоханочек едим. Ай, люли, из лоханочек едим. Василий, Василий, и сюда нас свистили. Обошли мы целый свет, но нигде приюта нет. Вот напротив чья-то хата, и темна, и тесновата, и убога, и мала, в землю кажется лежит. Кто живет в той этой хате, я и сам пока не знаю. Что ж, попробуем опять попроситься ночевать. Я Кошкин дворник, старый год. Прошу у вас ночлега. Укройте нас от снега.